Привет, с вами Саша Вафл, и сегодня я вам буду показывать свою коллекцию книжек. Начнем. Первая книжка Софи. Вот такая вот бельчонок Софи, осторожно, драконы. Она очень красивая такая, девочки. Сзади вот так вот. Дальше тыковка. Лисичка-тыковка или например, девочки. И сама лисичка. Сзади вот так вот. Дальше Кэти, новая серия, девочки, Кэти, и вот, год я вам потом и цены назову. Щенок Холли, я его только начала. Если что, она толстая, эта книжка, какая-то сзади. Вот, девочки, вот она, Холли. Дальше Эмили. Девочки с моей Эмили и сзади. Хлоя выдра сама. Девочки и вот зад. Грейс. Вот девочки, также смолечка. И сзади Оливия. Вот. Девочки. Хомячок сама и вот сзади. Это стоит 190, 190, 190, 212, 190, 212, 212 и 212. Ну а с вами была Саша Вафл. Всем пока. Могу еще вам кое-что сказать, что у меня там музыка, надеюсь. И мама еще кушать готовит, так что, наверное, вам не слышно. Или меня вообще не было слышно. Ну, с вами была я, пока. Ой. Вот, я вам покажу, какой у меня сзади фон. Еще покажу все книжки. Вы видели, какие. Так вот другое сделаю. Вот. Кстати, я еще Холли не прочитала. И еще не прочитала девчонку, просто меня уже купили, то что щенок. Тем более 190 рублей. Я его покупаю. Вот так вот у меня такая коллекция пока что. Очень не там еще. И вот. Я с вами была Саша Вафл. Всем пока.